Парни, город Волжский нас встречает. И двенашка 2004 года выпуска за 65 тысяч рублей. Прикоцанная, покоцанная, как всегда. Сейчас посмотрим, оценим и вам покажем. Красивый городишко Волжский. Но тут столько наркоманов было в 90-х. Он был то ли вторым в России по ВИЧу, то ли первым в России по ВИЧу городом. То есть вот такие печальные как бы истории из 90-х. Очень много было наркоманов, наркотики были на каждом шагу. Это страшно было. Сейчас такого нету, и слава богу. Людей заранее предупредишь и ждешь еще полчаса, пацаны. За час надо предупреждать, наверное, или за 2 часа. Вот стою, полчаса прошло и никого нету. Короче, ну вот такие дела. Без конца какие-то издержки. Сегодня по объявлению набирал номер Deo Nexia 2000 года за 37 тысяч рублей с кондером, но кондер не работает. Спрашиваю, какие номера, 134, 34. Он рассказывает, что с 2004 года он был хозяин второй. И до сих пор она у него, и он не знает, какие номера. Так он не смог мне ответить. Но я понимаю, что он хозяин, но люди такие на расслабухе. То есть они просто как бы то ли не хотят врубаться, то ли просто на таком отдыхающем режиме. То есть он там: алло, малё, я говорю, какие номера? Ой, я даже не знаю. Вот так. Тут целое, да, ты прав сказал. Тут красиво, да, все прям. Я тоже там жене беру, блин, ее. Хочу, чтобы вот лето она перекантовалась, вложиться в нее. Потом также и продать. Отработала бы она свою. Она 4-й год, да? Где ее реально, короче, отдали за стройку, да? А резина здесь такие две. Да, я понял. Видеоблогер? Да для себя снимаю. Ты что, YouTube смотришь? А? YouTube смотришь? Да у меня там все друзья сидят на YouTube. А, ну если хочешь, я не это, лицо там не буду нигде ничего твое показывать. Если так, ну. Короче, такие недостатки. Диман спрашивает у меня: ты видеоблогер? Пацаны, оказывается, меня, скорее всего, смотрят. С города Волжского. То есть мир тесен, да, Дима? Стекла 2003-го на ней. Все ты видел, да? И лобовик, что ли? Все стекла родные, это плюс, конечно. Но крыша подкрашивалась, блядь, пятном, наверное, как-то. Подделывалась там по минималке. Литье вот такое заводское. Крышек нету, да, Дим? Рыжья, короче, хватает. По минималке тоже, но есть. Но движок хорошо работает. Ты на ней прям ездишь, не боишься ничего, да, Дим? Эта сторона более-менее ровненькая. Резина лето, там зима, разнобой. Диски покрашены. Вот так вот, такое решение. Кисточкой, да, но он как-то еще кисточкой гладенько. Может, он с ведра его полил. Так, пацаны, ну вот Диман дал мне прокатиться.
Вот тут такие подиумы сделаны серьезные с двух сторон. Покажи, Дим. Ага. Вообще первый раз я вижу такие. А что за музло тут? А музыка? Ага, музыка вот такая, пионер с флешкой. Ну пусть здесь это уже как бы нас не интересует. Вторая не вылетает. Да Чё? нет. А вентилятор включается? Да, вентилятор включается. Так вот что-то нормально рвануло, гранаты ничего. Тормоза тоже не проваливаются, да? Че горит. Датчик скорости не работает. А этот спидометр Да. не работает. Короче, Диману отдали тачку эту за ремонт. Если хочешь, вырежу это из видео. Какая Без разница? разницы. Кому какая разница? Ну да. И вот можно хозяина найти. То есть все знакомые, все вокруг тут как бы это. Ну да. Чуть ли не за бутылку, бартером, двенашками, всем. Работают всем, короче. Ну, нравится мне что-то. Код не сказать, что прям что-то есть, звучок какой-то, подшипник какой-то или что это делает. Ну тут, скорее всего, выжимной он гудит. Я Гудит. особо не вдавался в подробности. Ну, звук какой-то есть, да? Дверь. Ну, давай посмотрим под капотом, как он. Вот сейчас вот, да, вот. Отжимай. Ну да, выжимной, короче. А погазуй, Дим. Хорош. То тут болты уже отваливаются у тебя. На, положи туда, пусть, неважно. А капот родной вроде. Хотя хрен его знает. Но морда целая, вот здесь приятно смотреть. И фары менялись или что? Или папа? Туманки бомба вообще модные. Нереально. Короче, третий час мы вместе катались, поехали на сервис, проверили выжимной или первичный вал. Ну, скорее всего, выжимной так тарахтит, гудит, не знаю, не буду, короче, гадать, но не сильный звук, как бы, если прислушиваться, да, но если вот ездить в повседневной жизни, не давать газу, а переключаться чуть раньше, то его как бы и не слышно. На четвертой его вообще не слышно, на третьей, естественно, меньше слышно. На первой, на второй такой звучок, такой шуршит, короче, дисциплине. Но мастера сказали, что вообще ничего как бы делать пока не надо. Катайся и все. Короче, все под ключ пацаны сделали. Нашли хозяина Санька. Санек на даче работает. Работяга. Саньку привет. Диману привет, если смотрите меня. Короче, едем на базу. По стандарту небольшой осмотр. И начинаем ее ремонтировать. Все снимать на видосы. Ребят, не забывайте подписаться на группу ВКонтакте. И не забывайте поставить лайк и оставить свое мнение. Это обязательно. Каналу этого не хватает. Я не каждый раз это как бы прошу. В этот раз поактивнее будьте. Мне будет приятно смотреть, что много комментариев и, естественно, больше лайков. Короче, поддать лайков, пацаны. Кстати, парни, очередная небитая тележка. Опять же, повторяю, есть масса небитых машин. Пусть они на 2, на 3, на 10 тысяч стоят дороже, но она будет не битая. Подкапотное пространство красивое. Зад, перед, стекла у этой все родные. Чего стоит вид этих пищалок с подиумами? Короче, смотрите всегда и правильно размышляйте,
какие перспективы на дальнейшее. Сильно битую машину брать не резон в наше время. Всем привет, мои уважаемые подписчики, мои уважаемые пацаны. О чем речь пойдет? Предрассудки. Вчера я брал двенашку, и вот у меня было такое чувство: брать, не брать, там выжимной гудит, шелестит как-то подозрительно, там рыжик, там еще что-то. Я вот ходил час где-то, я сначала осматривал ее, потом мы поехали на сервис. Мастера посмотрели, сказали: ничего страшного, гудит выжимной, там, если ремонтировать от 5000, короче, или от 4000, где-то будет стоить ремонт, если менять выжимной и подшипник первичного вала, там больше ничего не может. Но дело в том, что звук минимальный, если не давать там 4000 оборотов, а аккуратненько ехать, его практически не слышно. И вот меня мучили эти предрассудки: брать, не брать. Поехали, нашли хозяина, хозяин на даче, Санек, тоже тебе привет, если будешь смотреть. То есть все чисто, все нормально с документами, ни штрафов, ни арестов, ничего нет. Я колебался, как я уже сказал. И вот результат. Я ее пригнал в гараж на второй день ремонтировать. И что я вижу? А я вижу, пацаны, отличную тачку. И ни капли не жалею, что я ее взял. Что эта бочина не имеет недостатков значительных. Минимальные рыжики. Их я быстро уберу и низы покрашу. Залазить на всю бочину не буду. На крыле вот маленький рыжик, не знаю, покрашу крыло, то есть переход по базе сделаю. И здесь подкапотка, она просто красивая. Да, вот здесь герметик лопнул. Вот здесь видно, что-то шпаклевали, но здесь герметик родной. Где-то по минималке она как бы прижималась, фары менялись у нее. Но сильных ударов не было. Все здесь, все очень красиво. Мне нравится. Лонжероны, движок помыли. Движок работает хорошо. Аккумулятор искрит, тоже хороший. Еще потерпит, походит. И эта бочина. Она тоже довольно-таки целенькая. Есть вмятина небольшая, которую будет очень легко выровнять. И рыжики. Стандартные рыжики, которых совсем немного. Вот. Раз, два, три, четыре, пять. Там сколько я их насчитаю. Опять же залазить на весь бок не буду. Вмятину уберу, выравниваю. По базе делаю переходы. Главное хорошо раскидать базу и покрыть лаком. Все. Крышу трогать не обязательно. Здесь есть незначительные процессы, но они как бы не активные. Это не московская тачка, когда там с маленького рыжика вырастает за полчаса огромный грибок, который надо убирать. У нас вот процессы не активные, они медленно как бы происходят во многих случаях, то есть медленно ржавеет машина, не быстро. 2004 год, вот за свои годы она столько как бы и собрала недостатков. Лобовуха целая, лобовуха родная, остальные стекла тоже родные. Двери имеют недостатки, вот такие рыжики тоже. Но здесь, ребят, это как бы так и должно быть. Все-таки машине уже очень много лет. Смотрите, какие у нас здесь пищалки с подиумами. И салончик бомба, просто бомба. Он не дырявый, не зачуханный и выглядит прилично, не затертый. Там есть одна дырочка на заднем сиденье, я ее зашил. И остается самый большой как бы косяк, это резина. Сзади зимняя стоит, впереди летняя. Запаски нет, но мне это не помешает подкинуть ей запаску, подкинуть ей резину. То есть в этом я тоже особых проблем не вижу. Два колеса сзади летних поставим, гуталином начерним. Двенашка есть двенашка. Ее очень легко будет продать в любой момент, когда вы это захотите. Тем более такую.
целую, с родными стеклами. И тем более я сделаю ей отличный вид. Вот еще есть дырка, которую я полиэфирной смолой сделаю. И она продержится и год, и два, и три. Не знаю, не замечал, не засекал, сколько они держатся. Защита вот, ребят, стоит, трогать я ее не буду даже на передних крыльях. Кто-то скажет, снимай защиту. Я сейчас за 2 дня ее сделаю, уже буду кататься на ней. Чем я буду сейчас ее разбирать, снимать защиту, снимать бампера, снимать фары, там все поразбирать, зеркала. И тупо ее там в идеал выводить, полностью обливать, она лучше не будет. 20 дней ее делать мне незачем. Я уберу недостатки, сделаю лайтовый ремонт. Что называется, ни клят, ни мят, быстренько все. Раз. Мне нравится так делать и не думать там за какие-то глобальные ремонты. Я это уже отлюбил, пацаны. Не устану вам это повторять. Короче, болгарочку берем, убираем вот это говно и все показываем на камеру. Так, с капотом не сказал. Так, по капоту, ребят, не показал. Вот на капоте, видите, какие вот недостатки. Чем это вызвано? То ли специально долотом колупали. Но таких сколов не бывает. Здесь вмятинки. Сейчас мы это быстро исправим. Капот надо будет покрасить и отполировать. Сюда паяльник у меня советский. Сейчас бампер запаяю. И начну всю машину, ну, естественно, рыжики болгаркой уберу. И начну всю машину шпаклевать. И хватит, пацаны, ныть в комментариях. Хорошая машина, надо сделать хорошо. Все делается под настроение. Настроение хорошее, можно сделать хорошо. Настроения нету, делаешь как попало. То есть по-разному бывает в жизни. Хорошая машина, нехорошая машина. Для меня они все одинаковые. Железка. И все. Самая хорошая машина — это станок, который рубли печатает. Вот это хорошая машина. А это все хлам, железо, которое лепим и отправляем, или катаемся, или можно подарить ее вообще кому-нибудь. То есть вы меня должны понимать. От силы 30 минут прошло. И что я вижу? Здесь машинкой все зачистил. Бампер уже запаял, заболгарил. Здесь тоже заболгарил, машинкой прошелся. Сейчас еще буду в этих местах шкурить, чтобы вычистить ржавчину, немножко побольше убрать. Здесь у нас выпуклая такая вот, то есть ударчик был, видать, бампер меняли. И вот здесь вот шишка, надо ее забить. Здесь бампер запаял. Здесь залеплю, внизу еще подпаяю. Здесь все рыжики я убрал. Сейчас буду шпаклевать, пацаны. Все очень быстро. Когда к такому ремонту привыкаешь, это как наркотик. Уже не будешь делать, то есть снимать все резинки, снимать там колеса, защиту, там повторители. Бампера, ну представьте, сейчас 2 бампера снять и делать их не на машине, там что-то паять, подкладывать с другой стороны, не знаю, кто как делает. Вот я на машине запаял бампера и сделал рыжики, зачистил, то есть заболгарил и зачистил машинкой, вот этой машинкой. И вчера я 40-е круги взял в Леруа Мерлен. На 150 рублей взял 30 кругов. На 150 рублей, представьте. Все сравниваю. Вот здесь даже не придется грунтовать. Сравнивайте. Вот здесь даже не придется шпаклевать. Сравнивайте так, чтобы меньше пришлось там шпаклевать. Загрунтуется. Вот здесь зашпаклюется. Вот здесь зачистится, тоже зашпаклюется. И аккуратно я там 600-й наждачкой выровняю. И аккуратненько там подгрунтую. Там, то есть тоже такой локальный ремонт. Полчаса на все про все.
Сегодня она будет загрунтована, завтра она будет краситься. Долго с ней я заморачиваться не буду. И еще 10 минут и машина зашпаклеванная. Мешал стекловолокно со шпаклевкой. Стекловолокно кузов русское. И Реафлекс, шпаклевка универсальная, тоже русская. То есть производится в России, пацаны. Как бы рекомендую мешать, будет покрепче. Чисто стекловолокно тереть тоже трудно, а со шпаклевочкой в самый раз. Ну и все, пацаны, некоторые места уже готовы под грунт. Осталось там по минимальному пройтись 80-й шкуркой, потом перебью 120-й и буду грунтовать кисточкой. Никаких заклеек, просто возьму кисточку, грунт, все аккуратненько замажу, загрунтую. И вот главное вокруг рабочих мест все замотовать скотч-брайтом, чтобы вот грунт не залазил на глянец. И тогда будет все в ажуре, будет все красиво, практично, эстетично, надежно, как хотите. И цвет снежка, что мне тоже очень нравится. Покант буду здесь красить, вот это крыло, не буду залазить, чтобы ничего не отличалось. Чисто покант. Напшикаю базой по минималке и покрою лаком. Здесь низы, капот полностью. Бампера тоже буду кусочками красить. Здесь дверь покант, база будет вот здесь. Вот так вот идти, вот так вот. И покант будет покраска двери, и низы тоже будет краситься. Здесь арка целая. Ну, крылья придется полностью. Тут уже базой напшикаю. Снежка. А цвет такой, как бы подбора не требует. И передок, мордашку, как бы решетку декоративную. И пол бампера. Хотя можно и весь его покрасить. Просмотрю, сколы есть, пройдусь 120-м кругом или 240-й шкуркой или 320-м кругом, не знаю, короче, не буду сейчас гадать. Основное делаю, ухожу домой, грунт сохнет, прихожу, обрабатываю грунт, укрываю укрывкой. Вот здесь кусочек не буду сразу делать, вторым этапом покрашу машину, чтобы не делать заклейки разные, накрою, покрашу, все четко сделаю основное, а это уже под настроение за полчаса, короче, сделаю на маленьком давлении. Вот так вот покрашу. И все. И скажу, что так и было. Сейчас посмотрел на часы без 10-12, а начал я в 8. И смотрите, сколько я сделал. С помощью, опять же, кустарных машинок, с помощью 40-х кругов, с помощью 80-х кругов. Смотрим, сколько недостатков. Раз, два, три на капоте. Четвертый я счесал. Здесь подровнял. Решил подровнять. Низы. То есть еще две позиции. Третья позиция. Раз, два, три недостатка на позиции. Здесь бампер был дырявый. Я нарастил пластиком, зашпаклевал, сейчас сделаю, загрунтую. Это последнее место, где еще надо приложить усилия какие-то. Так, это у нас будет 4-я позиция. 5-я позиция затронута, арка нормальная. 6-я позиция, 7-я позиция тоже. Раз, два, три недостатка и крыло. 8-я позиция, тут полностью крыло тоже сделанное было. Все, бампер 9-я позиция, то есть 9 позиций и вот здесь кусочек с 8 до 12. Сейчас без 10-12, но пол-первого я уже загрунтую. Сейчас размешаю грунт, густой сделаю и кисточкой аккуратно вот эти места грунтом залью, чтобы не было кратеров. Завтра аккуратненько обрабатываю. 280 могу с водичкой под брусочек. Аккуратно потом перебью 400, 600 или 400 начну. Не знаю, короче, буду делать вот, что под руку попадется, что у меня там есть в верстаке.
в столе, какие абразивы, теми и буду, что более-менее подходящее. И завтра крашу, надо будет взять укрывку, надо будет взять снежки, грамм 500 минимум, чтобы хватило, чтобы нормально все раскидать. И все, ребят, 2 дня, не 3, не 4, практически вся машина, вот все позиции затронуты. Крыло только не затронуто, то еще не затронуто. Одна дверь, хотя нет, эта дверь тоже затронута. Крышка нетронутая останется. И все, бампер, крышка, вернее, крыло и крышка. Остальные все позиции я делал, на них были недостатки. На каких больше, на каких меньше, все будет видно на видео. Водительская дверь была только вмятина, но она такая плавная, ее быстренько выровнял. Шпаклевал 1 раз.